Thank you.
Господи, как умножились враги мои, многие восстают на меня, многие говорят, душе моей, нет ему спасения у Боге. Но Ты, Господи, щит предо мной, слава моя, Ты возносишь голову мою. Гласом я взываю Господу, и Он слышит меня с высоты горы своей. Ложусь я, сплю и встаю, ибо Господь защищает меня. Не убоюсь тем народа, которые со всех сторон ополчились на меня. Восстань, Господи, спаси меня, Боже мой, ибо Ты поражаешь слонитых всех врагов моих, сокрушаешь зубы нечестивых, от Господа спасение, над народом Ты благословение Твое. Господи, не в ярости Твоей обличай меня, и не в огне Твоей наказывай меня, ибо стрелы Твои вонзились меня, и рука Твоя тяготеет на мне. Нет целого места в горке моей гнева Твоего, нет мира в костях моих от грехов моего, днем и ночью пред Тобою. Да увидит пред лицем Твоя молитва моя, преклоню ко Твоей к молению моему. Ибо душа моя насытилась бедствиями, и жизнь моя приблизилась к преисподней. Я сравнялся с нестоящими в могилу, я стал как человек без силы, между мертвыми брошенными, как убитые, лежащие в гробе, о которых ты уже не вспоминаешь, и которые от руки твоей тринуты, ты положил меня в руку преисподнего, брату бездну. Отяготела на мне ярость твоя, и всеми волнами твоими ты поразил меня. Ты удалил от меня знакомых моих, сделал меня отвратителем для них, я заключенный не могу выйти. Око мое истомилось от горести, весь день я взывал тебе, Господи, простирал тебе руки мои. Разве над мертвыми ты сотворишь чудо, разве мертвые станут будут славить тебя, или во гробе будет возвещаема милость твоя и истина твоего истепления? Разве во мраке познаю чудеса твои и в земле забвения правду твою? Но я к тебе, Господи, взываю, и рано утром молитву мою предваряю тебя. Для чего, Господи, отрываешь душу мою, скрываешь лице твое от меня? Я несчастен и стареваю с юности, несу ужасы твои, изнемогаю. Надо мной прошла ярость твоя, устрашение твое сокрушили меня. Всякий день окружает меня, как вода, облегает меня все вместе. Ты удалил от меня друга, и искренне было знакомых моих не видно. Благослови, душа моя, Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. Благослови, душа моя, Господа, и не забывайся о благодеянии Его. Он прощает все беззакония Твои, исцеляет все недуги Твои, избавляет от могилы жизнь Твою, венчает Тебя милостью и щедротами, насыщает благами желание Твое, обновляется подобно обыденность Твоя. Господь творит правду и суд всем обиженным. Он показал пути свои Моисею, сынам Израилю, дела свои. Щедрый милостив Господь, добрый